Чего было-то сейчас? А чё хуй? Кто? А Катя хуй? Не понял. Что сказала-то? А Катя хуй? А Катя хуй? Кто чихнул? Сеня. Женя чихнул? А, ну понятно теперь, кто чихнул. А то я думаю, не понимаю, что ты говоришь? Что ты говорила-то? Ты хуй, Сеня. Все понял. Ладно, все, не все понял. Все ясно. Все, да? Ну давай, пока.